девицы под окном прели поздно вечерком. Как бы я была царица, говорит одна девица, топ на весь крещённый мир приготовила б я пир. Как бы я была царица, говорит ее сестрица, топ на весь я мир одна наткала я полотна. Как бы я была царица, третья молвила сестрица, топ для батюшки царя родила богатыря. Только вымолвить успела, дверь тихонько заскрипела, и в светлицу входит царь, страны-той государь. Речь последней по всему полюбилась ему. Здравствуй, красная девица, говорит он, будь царица и роди богатыря мне к исходу сентября. Вы ж, голубушки-сестрицы, выбирайтесь из светлицы, поезжайте вслед за мной, за сестрой. Будь одна из вас ткачиха, а другая повариха.